По року всі підприємці мають платити соцвнески 704 гривні щомісяця. Навіть ті, хто не має прибутку. Чи залишиться у Вінниці бізнес? дізнавалися 20 хвилин. Тожен реально зарабативить певну суму грошей, для того, щоб платити ці 704 гривні. гривни. Вже... Держи. Ну как, соответственно, все соответственно, человек работает, зарабатывает, человек платит. Но если было меньше, можно было бы, может быть, в принципе и платить, потому что как бы это же стаж трудовой идет, да? Э -э душить средний бизнес, вот этот вот малый бизнес, не стоило этого делать. Или хотя бы дать. Вы видите, что делается? Это ж, э можно говорить что угодно, но глазами видишь. Вот народу море. Дали этих три дня, иначе потом. Будет по две, э, листу, э, ту, да, за квартал, чтобы ее заплатить. А как вы считаете, три дня, то, что дали, это Ну, вы достаточно? сами понимаете, как это все считают. Ну, ну, Я считаю, надо, что, что нет что смысла здесь и стоять. Стоять, да. и стоять, если 400 человек. Кроме как закрыть. Ну, в данной ситуации получается выхода нет. Потому что работать нереально. Если человек не работает, тут у каждого есть своя причина, почему он не работает. ...который завтра не смог, например, пройти. Что он такой считает? Возвратиться в альтернативную субъективную реестрацию. Альтернативную субъективную реестрацию? Нотариусы и ДПО, как можно. Это почему вы не принимаете? No. Что, не Потому что сегодня не приемный день. А когда прием на один день всего лишь? Третьего? А третьего ж уже платить придется. Слушайте, вы целый год где-то были, я не помню, кто? Подождите, почему это последние дни вы, только почему сказали. Вы ищете кого-то крайне, я не могу понять. Ну вот мы что, только я, что. Я предпринимал все дни. Я еще раз объясняю, у меня не отдел. Я один. И я еще не сдал звезд, который нужно сдать за Рим. Во-вторых, я еще не разобрался с этими справами, с которыми мне поздавали за эти дни. У меня нет нету второго человека, ни, ни второго, ни третьего, который бы там складывал, перекладывал. Ты пришел в последний день, мне церковь я сейчас вы выйду за двери, то есть я буду не в нерабочей обстановке. И нет. Ты, нет, вы пришли и предъявляете мне претензии. Я не подчиняюсь низкое ради, низкой ради, не подчиняется мне. Мой начальник сидит на 50-м э, в книжке, на первом этаже в отделении Его Все вопросы. J'ai tout ça